Всем привет, вы находитесь на канале Фастгород ТВ, и добро пожаловать в полное прохождение Шерлок Холмс Chapter 1, история становления Шерлока Холмса, поэтому он тут молодой, его никто не знает, и он похож на аниме-боя. Я очень сильно надеюсь, что в этот раз Frogwares вернулись на ту тропу, по которой они шли, когда делали The Testament of Sherlock Holmes, Sherlock Holmes Crimes and Punishments и Devil's Daughter, потому что, Sinking City это, мягко говоря, был тотальнейшим провалом. Хоть тут и некоторые особенности Sinking City вроде как сохранились, того же типа полуоткрытого мира, я надеюсь на хорошую историю, на неплохой детектив, который был в старых Шерлоках, да и в целом на неплохую игру. Я надеюсь, это правда, у нас с вами эпические настройки, эпические, я вроде как заставил игру не вылетать каждый раз, когда я нажимаю новая игра, и спасибо большое издателю, они же разработчики, что предоставили игру до релиза. Начинаем, новая игра. Материнская любовь. Ginger, that's what you need. A mouthful of the good stuff and you'll see the back of any seasickness. Oh, thank you for your support, John. Don't suppose you actually brought any ginger? No, I don't get seasick. Terrific. Don't worry, Sherry. We've almost arrived at Cordona. I can see land through the porthole. So much for docking by tea time. The captain seemed more interested in his maids than in his maps. Oh, he sure looked grumpy. Cheer up. We're back where we grew up. It's exciting. What's changed? What's the same? Ugh. I'm starting to question whether the weeks-long journey was worth it. Traveling all this way, enduring this indignity simply to visit a grave. Even if it is my mother's. Ah, that's just Mycroft's nonsense, still rattling around in your head. Try to forget what he said. I have. I believe it was that this is a performative farce, a feeble excuse to avoid responsibilities, and that there was nothing to be gained from it. You needed to do this. Enough of the self-pity and doubt. So we're a little late. What of it? We'll retire to the hotel and visit her in the morning. It'll be worth it. Thank you, John. And if you want to notify the captain's wife of his indiscretions, I will not stand in your way. Oh, at last. I'm quite ready to get off this cursed boat. Come on, we'll go together. Hey, Sherry, come on, catch up. Yes, yes. Мы можем ходить и взаимодействовать с миром. Вот это инновация. Ну, пойдем. Sherlock, don't get lost in this huge garden. Follow the sound of my voice. Welcome to Il Palazzo Deluso, sir. If you need something, sir, please inquire at reception. Welcome to Il Palazzo di Lusso, sir. We just need your signature. Would you kindly sign these papers, sir? There you are. Ah, Mr. Holmes. Yes, we have room 221 prepared for you. I see it was reserved for two people. Would you like a second key? Oh, no, I think we'll stick together. Very good. Rooms are upstairs, sir. Welcome to Cordona. Hurry up, Sherlock. I want to see our room. I hope there's a balcony with a view. 2-2-1, ну естественно, как же еще-то? Шерлок не может быть не в 2-2-1. Даже если бы у него была машина, у него она была бы с номером 2-2-1. Надеюсь, я правильно иду.
Но мне пока нравится очень внешний вид нашего Шерлока. Его, конечно, можно будет переодевать для всякой маскировки, но пока что этот костюм такой необычный, конечно. Очень стильный. 227. Что такое? Письмо, найденное в отеле. Дорогой Джеймс, я с большим интересом прочел о трактовке биномиальной теоремы, и хотя некоторые места мне не вполне ясны, должен сказать, что вы проделали впечатляющую работу. Я настоятельно рекомендую как можно скорее публиковать трактат, поскольку уверен, что ваш метод получит широчайшее практическое применение. Окей, не уверен, к чему это было. Но да, я просто уже заходил в игру. Вот у нас тут есть документы даже. Здесь есть, помимо чертогов разума, которые вернулись, и это мега круто, если вы не знакомы с этой механикой, когда это появится, вы будете просто в мега кайфе. Здесь есть карта, и она полуоткрытая, здесь есть какие-то точки, то есть это прям вот Синкинг-Сити. Я очень надеюсь, что здесь не будет такого гринда и наполнения какое-то. Ну, вообще, в принципе, не будет, как Синкинг-Сити. Так, 225. Мы уже приближаемся. Можно бегать? Да. 223, 222, 221. I apologize, sir, but your room is not yet ready. Perhaps in the meantime you would like to relax in the foyer? Tonight the restaurant is offering a complimentary Marlin ceviche to all our guests. Let's check what they have on offer. Let's check what they have on offer. Пойдем. О! Не уверен, зачем это, но тут есть камера. Нам уже что-то подготовили? Hey, Sherry. Just our luck. If seafood's not to your taste, everyone loves Benedict's batch. Our poached eggs with hollandaise sauce. Hey, Sherry, just our luck. Закрыт. Так, а что делать-то по итогу? Это вестибюль, это вход. То есть нам нужно быть здесь. Повезло с чем? С вот этим? A medium, John. Haven't we been through this already? Come on, it's not like we've got anything better to do. Excuse me, sir, but I believe Mr. Galici's conducting a seance at the moment. Perhaps you'd care to have your portrait drawn while you wait? Why? Pardon me? Why should I sit for a portrait? I... Sir, it's art. It doesn't need a why. It is its own justification. All things require justification, be they objects, systems, or beliefs. How about art as the lens through which we see the truth of the world? That's backward. Truth is not subjective and not complicated. It's just the truth. It either is or it isn't. You do not need a lens to see it, just an open mind. Ha! Huh. That seems rather close-minded. Truth, like beauty, is in the eye of the beholder. So tell me, what do you see? Idiocracy. Come now, Sherry. What did he do to deserve that? The servant mentioned... А, да? Да, я не знаю, будет ли это починено к релизу, но у меня какие-то просто титанические проблемы с вылетами в этой игре. Поэтому может такое встречаться. У нас есть дневник Джона, куда... Точнее, не дневник Джона, журнал, где мы записываем все свои интересные истории. Тут, кстати, даже деньги есть. Столик для отдыха. Разместить на карте. А, это можно типа тыкнуть. Столик для отдыха. Ага. Окей. The servant mentioned ceviche at the bar, Sherry. You should grab us some, and I'll find us a table. I'm starving. Okay, time to check if John found us a nice table for the evening. Джон просто и сейчас. А где он его пошел искать? Хороший вопрос. Столик на вечер. Где у них тут столики? Отдельно именно, чтобы столики были. Подъем на второй этаж.
Sherry, I'm over here with my new Ursine companion. Cordona's even quieter than I remembered. It's going to be a long evening. Ah, come now, Sherry. What say we amuse ourselves with a little game? What were you thinking? Oh, promise me it isn't nonsense. After being cooped up on that boat, I am itching for activity. No. As you can see, someone left a cane on our table. I simply thought you could identify its owner. Ah, so it is nonsense. It'll take me a minute, John, at most. Well then, you can deliver it to him as well. Deliver it to him? Then what are the staff here for? Aesthetics? Stubborn, Sherry, too stubborn. You wanted something to do. Slapping oneself in the face is also something to do. That doesn't make it worthwhile. But all right, let me take a look. Так, ну наконец-то дедукшн. Так, три улики. The hand grip is a head of a golden Javanese statue, probably stolen from a temple. The dents suggest it has been used as a bludgeon. A crest depicting a bulb of garlic in a meadow, perhaps the Fielding family or Meadows, or Craven, from the old English name meaning garlic place. The cane is made of ebony, it's worn uncared for, and bears the scars of numerous hits. This cane is an expensive and ostentatious weapon. Its owner must be vain, volatile, and of noble English blood. Take it with you, Sherry. Let's return it to its owner. All right, I hope you noted down your observations in your casebook. But how are you going to find this nobleman? The cane itself is not enough. I may have to ask other guests if they saw who was here. Шерлок может расспрашивать прохожих о той или иной улике, откройте журнал, закрепите улику, затем поговорите с кем-нибудь, попробуйте проделать это с тростью. То есть мы открываем журнал, у нас есть забытая трость, мы ее прикрепляем. Это типа как факт, у нас есть трость из обойного дерева, бла-бла-бла. И мы можем идти. Такие трости носят с собой британские аристократы, можно расспросить гостей, кто сидел здесь до нас. Ну, вообще, надо пораспрашивать какого-нибудь бармена, они всегда все знают. Would you like a drink, sir? Но, видимо, так это не работает. Окей. May I ask you something? I'll help you, sir. You have my full attention. За столиком сидели трое, семейная пара и моряк в отставке. Гости не были уверены, что случилось с парой, но заметили, что моряк вышел в палисадник подышать воздухом. Надо его найти. В палисадник. Well, even with your keen senses, Sherry, I doubt you'll find the cane's owner on your first try. And would you be confident enough to bet on it, my friend? Why not? Let's see how good you really are. Сосредоточьтесь на деталях, которые помогут опознать цель. Не забудьте сперва закрепить нужную улику, без нее будут видны не все подсказки. Так, что мы можем увидеть? Вау! Вот это неплохо. Валиец, актер, учтивый, потерял много крови. Албанец, врач, то есть мы можем так изучать людей. Хорошо. Это мы пропустим. Нас интересует палисадник. Я на самом деле не уверен, где он здесь находится, потому что эта дверь закрыта. Но здесь типа вот медиум тот самый сидит. Да-да-да. Вышел в палисадник. Типа, а как отмечаются подсказки? Потому что я не вижу никакого. То есть я могу наводиться на людей, немец искатель приключений, дружелюбный, скучает по прошлому. У нас еще появился спор с Джоном, тоже как факт. Так, у нас есть еще одна кнопка, она, кстати, помогает видеть метки, с кем можно поговорить. I would never refuse a nobleman, but I know nothing, sir. Она ничего не знает, но мне нужен палисадник, надо искать в палисаднике моряка в отставке. Где здесь палисадник? Здесь вроде как только комнаты, но он вышел на улицу. Он здесь? Ставки. Not that one, huh? You lost the bet, Sherry. But don't let that stop your search for the Navy officer. Что? А, типа с первого раза. Джон поспорил, что я не узнаю сидевшего за нашим столиком моряка в отставке с первого раза. Сейчас он убедится, что он не прав. Я не согласен. В смысле? Я типа... Не недоволен. Максимально сильно.
Типа, мне надо понять по фактам, кто он, правильно? И где он. Я не могу загрузиться. Загрузить. Автосохранение. Так, а ну-ка. Посмотрим сохранение до того, как начался спор. Я, ну, потому что палисадник — это двор, да? Ну. Соответственно, он должен быть здесь. Палисадник, моряк в отставке. Но здесь художник. Ты кто? Искатель приключений, четверо детей, сочувствующий. Ну, как-то не похож. Служащий, учтивый, военный в отставке. Ну вот военный в отставке, как вариант, немец, учтивый. Какие у нас еще варианты? Это актер, по-моему. Певец. Ну, вряд ли, да, певец. Эти стоят вдвоем, банкир. И провизор. Ну, то есть, соответственно, это вот он, по идее. Help me, please. My dear fellow, you're talking to the right man. Все, я понял, как это работает. Так, забытая трость. За нашим столиком сидели мистер Родос, тот самый моряк и семейная пара аристократов. Мужчины обсуждали парусный спорт, а дама нервно вертела трость в руках и, возможно, отложила ее. Поэтому, отправившись к медиуму, супруг забыл о трости. Теперь у меня есть повод войти в комнату для сеансов. Hey, Sherry, don't we now have the perfect excuse to visit the seance? I'm just going to give the cane to its owner. You will not persuade me to take part in this show. Так, это вроде здесь. Судя по шару. This hotel, this island, it's full of thieves. First my cane, now the diamond. Take your hands off me! Do you even know who I am? Hey, boy! That's my cane! I get that a lot. It's a very common design. What? No, that's a custom-made... A joke. It was left at my table in the restaurant. I thought it deserved to be returned. Well, I'll be... It is rare to encounter a straight-fingered truepenny these days. What a gentleman. But I must ask, how did you know I was the rightful owner? Наблюдать. Так, мы можем осмотреть человека отлично, как и было это раньше. Лицо красное. И мы принимаем факт, раскрасневшееся лицо. Возможно, потом будут какие-то выборы выводов, которые мы можем сделать. Одежда новая, дорогая. Щегольская. Так, руки у него, руки. Кольцо. Головка чеснока, не носит обручальное кольцо. И покрасневшие костяшки, недавно кого-то сильно ударил, но только что. Так, судя по геральдической эмблеме на его перстне и трости, я могу с уверенностью сказать, что это лорд Крейвен, скучающий богатый аристократ из Англии. Он путешествует по Европе и сорит деньгами. Его раскрасневшееся лицо указывает на то, что он страдает от алкогольной зависимости, пока он здоров и силен, но с каждым годом его здоровье будет ухудшаться. И мы можем выбрать портрет. Либо это скучающий британский аристократ, либо это больной англичан на курорте. Судя по геральдической эмблеме на его перстне и трости, я могу с уверенностью сказать, что это лорд Крейвен, английский аристократ, имеющий обыкновение посещать курорты, чтобы вылечить печень. Его раскрасневшееся лицо указывает на то, что он позволил себе несколько бокалов спиртного. Возможно, его беспокоило произошедшее на сеансе. Путешествует по Европе и сорит деньгами. Его раскрасневшееся лицо указывает на то, что он страдает от алкогольной зависимости, пока он здоров и силен, но с каждым годом его здоровье будет ухудшаться. А как я должен сделать вывод? Тут на самом деле плюс-минус одинаковые какие-то решения. Ну, типа, одежда дорогая, щегольская. Но он же аристократ в любом случае. Имеющий обыкновение посещать курорты, чтобы вылечить печень. Либо он сорит деньгами, но одежда дорогая. У него раскрасневшееся лицо. В том числе потому, что он только что участвовал, в принципе, в сражении каком-то. Обручальное кольцо он не носит. То есть у него в любом случае проблемы с алкогольной зависимостью. А кожа такая, что, ну, допустим, он вот скучающий британский аристократ. Я не знаю, как здесь попасть, на самом деле, потому что плюс-минус одно и то же. Фактов у нас не так много. То есть только то, что дорогая одежда. Ну, он британский аристократ. Окей. Я не уверен вообще. Описание лорда Крейвена. Вот оно сохранилось, да? Так.
Из-за пьянства он вспыльчив и не сдержан, его красные костяшки пальцев указывают на то, что совсем недавно он жестоко избил как минимум одного человека, его гнев, смешанный с алкоголем, противоречивостью, мог сделать его человеком жестоким, а там можно было мотать, да, еще текст? Ну окей. Я надеюсь, мы попали. Your cane told me everything I needed to know. I was after a strong middle-aged man with a keen interest in adventure, noble blood, and affection for strong drink. And if one were to go further, one may even be able to extrapolate your name from your heraldic symbol, Lord Craven. Marvelous. Simply marvelous. That's me, Lord Andrew Craven. You are the real medium. You hear that, Emma? Well, you found my cane. Perhaps you can locate my diamond, too. Yes, you should do it. It will be child's play for you, Mr. Holmes. And if a child can do it, then I'm sure the local police can suffice. The police? Why bother? I know this Harlequin stole it. The only question is, where is it hidden? Fine. Give me my stick and I'll resolve the matter myself. This thief almost confessed after a single punch. I suspect a beating may result in answers of questionable veracity. Fine. I shall spare you and he the trouble if you first answer me this. You insist the medium robbed you during the seance. But what occurred exactly? Ah! It was a dirty trick. We were sitting here in the dark, chanting and holding hands, as expected. Then something began to appear from the medium, like a cloud or a bubble. The swindler called it ectoplasm. Ah, yes. Common in the spiritualist trade, and quite the spectacle. Indeed. Perhaps too much. My beloved Emma screamed in horror, and I stood to defend her, attacking that cursed ghost. How brave. But my hand hit nothing. The medium jumped away from me, and Emma fainted. I lit the candle, and the diamond was gone. How does a priceless diamond become the subject of a seance? It is an unusual accoutrement. Emma wished to speak with its former owners. My grandfather told us it belonged to a Raja, an Indian king. So you were summoning long-dead Indian royalty, and, pray tell, you were expecting him to converse in English? To be frank, Mr. Holmes, I don't believe in ghosts. But Emma was fascinated by the idea of meeting a real king, even a dead one. Well, a crown is a crown. Can you describe the stone itself? A yellow diamond, not less than 100 carats, and perfectly egg-shaped. There is not another like it. Stay here, and don't touch anything. I'm going to investigate further. Don't fret, I'll be keeping a close eye on this thief. Призраки прошлого. Новое дело. Предметы для взаимодействия можно подсветить. Да, это я уже понял. Так, ну вот сам факт расследования, в принципе, прикольно выглядит. То есть, несмотря на то, что я вижу кучу дешевых элементов, огромное количество, практически все. Ну, как бы, да. Посмотрим, что это за дело такое. Ну-ка. Сосредоточившись, вы обратите внимание на малозаметные детали вокруг вас. Если где-то нарисован белый круг, можно рассмотреть его поближе. Например, вот это. А. Ага. Овальная выемка у нас. Diamond was placed on the table so that all participants could reach it. Что-то странное зеленое светится. Бокал. There are light traces of rouge on the edge of this wine glass. This must be the ectoplasm. Too bad there's not enough for a proper chemical analysis. Ectoplasm. The ghost was here, Sherry. Half a glass of Balblair scotch and the remains of a poor Laranaga cigar. What else does a gentleman need? Что-то еще. Брошь. This brooch is old and cheap, but the moth design has its charms. О, да, новая зацепка в чертогах разума. Отлично. Так, ну тут есть еще эктоплазма. Взаимодействовать я могу, в принципе, вот с этим. Сейчас сначала все осмотрим, потом уже расспрашивать будем. Of course. It is very dangerous to leave a mirror exposed during a seance. The spirits may become enraged.
Or someone may notice the trick they should not see. I wonder what this mirror could have witnessed. Quite a display for the tremulous visitor. How can you not love this stuff, Sherry? It adds so much atmosphere to the room. This hefty chair has nearly broken after hitting the wall. Could one man even lift it? At Cambridge, I was captain of the rugby team. It was no place for weaklings. Thank you for helping us resolve the situation, sir. Ooh, I love the ambiance. Nice and creepy. Pale skin, quickened pulse, unsteady breathing. She's barely conscious. The feebleness of women. Really, Sherry? Poor thing. Из британской знати, сочувствующая на грани обморока. Так, ну вот Шерлок как-то подметил зеркало. Я ничего с ним сделать не могу. Так, ну мы можем открыть чертоги разума. Здесь, правда, пока что... Так, материнская любовь — это наш, видимо, сюжетный квест. Призраки прошлого. Вот, у нас есть... немного поменяли они дизайн, но Леди Крэйвен сидела лицом к окну. На сеансе Леди Крэйвен сидела лицом к окну, который выходит во двор. Чертоги разума — это, типа... Мы выбираем дело, и мы связываем те детали, которые мы нашли, в какие-то умозаключения. Но эти умозаключения мы выбираем самостоятельно. Там будет выбор. Кстати говоря, сочетайте улики. У нас пока улика одна просто, в этом вся проблема. Так, я не уверен, зачем нужна эта кнопка до сих пор, и, по-моему, я все изучил. Может, можно задать больше вопросов? Find the stone. Эфиоп медиум сбит с толку сочувствующий. What happened here? I don't know. The ghost. I summoned it as usual, but then it all went wrong. The lady screamed and pointed at Lord Craven. And there was a shadow. Such a mystical force. It terrified the lady. And it must have taken the diamond. Who else could have? I will investigate, and the culprit will be identified. But the stubborn brute Lord Craven blames me right now. As if I could do something like that. Perhaps you can reason with him? Please? Seems like you're ready to delve into your mind palace, Sherry. I'm sure you'll make some good deductions. Вы нашли достаточно улик, можно применить дедукцию. Откройте журнал и перейдите в чертоги разума. Так вы сможете объединить улики, чтобы выяснить, что произошло. Да, надеюсь, истории Кордона. Вот, короче, истории Кордоны, походу, это та штука, которая была и в Синкинг Сити. Вот, если оно работает так же, мы это нахрен полностью пропускаем, потому что это душнина та еще. Так, чертоги разума, призраки прошлого. На сеансе Леди Крэйвен сидела... Так, можно закрепить. Ага. Брошь в виде мотылька. Вот, и мы можем связывать вещи. Брошь в виде мотылька, у Луки есть... Или у Луки есть брошь в виде мотылька. Леди указала на противоположный конец стола для сеансов и закричала. Леди Крэйвен ударил медиума. Так. Так, сейчас, если я правильно понимаю, как они это делают. То есть мы комбинируем, да, что Леди указала на противоположный конец стола для сеансов и закричала, а этот типа ударил, грубо говоря. Но нам как бы, да, дают, что это нет. Это особо ни к чему не приводит, никаким последствиям. Так, у Луки есть брошь в виде мотылька. Это ее должно быть, нет? Ага, потрясающе. Это какие-то у нас такие заключения. А, нет, здесь это чуть-чуть... А, не-не-не-не-не, все правильно. У тебя сначала появляются улики, а потом умозаключение, точно. Я вот этого окна ждал. Свидетели во дворе. Леди Крэйвен указывала на окно, похоже, во время сеанса она увидела кого-то во дворе. Вот, и мы можем... в будущем будут появляться еще другие умозаключения, которые уже будут формировать общее дело. Все, я сориентировался. Во дворе кто-то был, показания лорда Крэйвена. Нас вот интересует сейчас во дворе кто-то был. It seems there may have been an unexpected visitor outside the window. I hope it was the ghost of the Raja. Получается, это вот здесь, да? Опа.
Свежие царапины, что-то застряло. Каблук? This looks recent. A shoe with a broken heel will surely leave scratches. All right, John. Do you think a ghost could leave this footprint? I'm reserving judgment. Use your keen eye to follow the trail. Хотел бы я еще и видеть. А вот. Или нет? Что это? Просто какие-то листья. Так, чтобы отследить чьи-либо передвижения, закрепите на... А, надо закрепить улику. Но она закреплена. Так. Сосредоточьтесь, перед вами появится след. Шервок будет полагаться на внутреннее чутье, так что не покидайте область поиска. А вот, вот оно. Как-то странно просто оно появляется. Вот сюда вот она пошла. Дальше здесь туфлю сбросила. Rose Damore, all the maids in the hotel wear this exact shoe. Size 4 with a broken heel. So definitely not the ghost of a Raja. Unless. No. What a shame. Our witness was a nosy maid. Hmm. Searching the entire hotel could be difficult. Perhaps the other maids can help us find her. Надо просто найти горничную, которая потеряла туфлю. May I ask you something? Hmm. You look like an honorable man. I have some information for you. Мне сказали, старший стюард сегодня отругал Лючию за то, что она пришла на работу в обычных туфлях. Сейчас она делает уборку наверху возле картин. Ха. А ну-ка быстрее. Картины здесь. А Лючии нет. Может быть, вон та? Или здесь есть еще картины? Вот картины. Ну-ка. Эфиопка горничная, сочувствующая четвертый размер обуви. Ну, привет. Finally, there you are. One would think a maid would be easy to find in this place. I'm sorry, sir. Do you need more towels? No, no. You are the maid who saw the ghost in the séance room, yes? How did you know? Simple. You changed shoes after breaking a heel while fleeing the scene. I'm sorry, sir, but if I may ask, who are you? I'm a novelist documenting the supernatural and those who witness it now. Should you take a starring role in the tale, I will need your name. Oh my, a book? And you want to include me? I'm Lucia, Lucia Saleta. Something went wrong during the séance, Lucia, but no one will tell me what happened. You would be a valuable interview if you were there. I was, and I saw everything with my own eyes. Describe what happened during the séance. A lady and two gentlemen were sitting at a table, touching their hands to something. The medium started to whisper and chant. And a ghost appeared. A ghost? You're confident? Hmm. It was unearthly, sir. It grew from the medium's chest. A glowing cloud or a bubble. I pressed closer against the window to see better. And the lady saw you? How did you... Yes. She screamed and pointed, so I hurried to escape, and I broke my heel. But I did see the ghost. A sickly, evil thing. And that's all you can tell me? Did you see any of what happened next? Mm-hmm. The medium, Mr. Galici, he was doing something with the ghost. He grabbed at it like he was trying to catch it. And then I ran. I suppose I should be grateful you endured these horrors for such a long time. All right, I have your account memorized. Good day. You lied to the poor girl, Sherry. What a tease. She'll dream about being a character of that book. Surely a pleasant dream is better than no dream at all, John. Oh, let's get back to the crime scene. I always love seeing you explain simple things to simpletons. Что это за звук? Но это была не она. Ну, типа, очевидно.
Это было бы слишком просто. Что здесь происходит? И почему тут какая-то метка? Lady Craven retired to her room to rest. Lord Craven remained here until the staff reported that the medium was locked in his room. Итак, собрав достаточно улик, Шерлок сможет воссоздать прошлое в своем воображении. Начните с отправной точки и аккуратно воссоздайте случившееся. Сейчас нужно разместить людей так, как они сидели во время сеанса. Поехали. Мне, конечно, так интерфейс здесь не нравится, вот эти вот огромные квадраты. Так, Господи, это кто? Типа, это наш товарищ, да? Он сидел, получается, здесь... Если я не ошибаюсь. Так, как мне выбрать именно эту точку? А, нет, стоп. Или он автоматически это делает? Я за Джона сейчас играю. Предыдущая, следующая. А, вот, можно менять. Типа, кто где находился. Так, значит, чтобы видеть окно, у нас мадам должна была сидеть вот здесь. Соответственно, да, я все правильно изначально отметил. Вот. Она сидела здесь, увидела окно. Наш товарищ бросился со стулом, потому что стул как минимум... Эй! Три придурка со стульями угрожают друг другу. Поменяй. Раз, раз. Можно было просто предыдущую выбрать. Вот, потому что стол в итоге оказался вот здесь. Да. И наш мега-маг, само собой, сидел вот тут. It all began when the lady screamed and pointed at the window. Lord Craven jumped up, ready to face anything, ghost or human. The medium shrank back in dismay. He was not expecting such a reaction and had to quickly hide the ghost. The lady was the only one left touching the diamond, at least until she fainted. Amazing! It's like you saw it with your own eyes, sir. Oh, I forgot that you were here. I guess I should discuss all of this with Lady Craven. The Cravens are upstairs in room 226. It is one of our finest suites. If the lady was touching the diamond, then she would have felt the ghost take it. What do you think it felt like, Sherry? A jellyfish? Какой, господи, призрак? Ну, что вы несете? Какой призрак? Не смешите меня. Так, смотрите. Краж во время сеанса, брошь в виде мотылька. А у нас нету улики, связанной нормально. Я думал, там появилась сейчас вот эта вот потенциальная воришка. Получается, что нет. Так, 226. 223, 226, по-моему, было где-то вот здесь. 225 и 226 в этой части. Lady Craven is not who she seems. Из сплетен можно почерпнуть важные сведения для текущего дела или узнать о новом преступлении. Не стесняйтесь подслушивать чужие разговоры, увидеть значок уха, удерживайте А. Пытайтесь найти в беседе что-то важное. Они, правда, перестали говорить. Сейчас я такой, типа, я просто проходил мимо... Теперь они не шепчутся. Что такое? Леди Крейвен is not... Почему горничные сомневаются в Леди Крейвен? Много гостей этим летом. Время ограничивается. Полезно, не полезно? Не полезно. Пыталась напоить мужа? Возможно. Не умеет пользоваться ножом для рыбы? Что? Сын связался с другой компанией? Возможно. Ничего не понял вообще, что надо было сделать-то. Сын? Какой? Чё? Много гостей этим летом? Нет. Пыталась напоить мужа? Да. Цены снова растут? Нет. Нет. Да. Нет. Да. Чего? Я подслушал в отеле сплетни Леди Крейвен. Говорят, что эта женщина вовсе не жена лорда Крейвена. По словам служащих отеля, вечером она держалась настороженно и пыталась поить лорда Крейвена. Еще одни обратили внимание, что эта леди не умеет пользоваться ножом для рыбы. Знаете, как я это понял? Я это понял, потому что просто у меня вот не умеет пользоваться ножом для рыбы сработало как правильное. И они исчезли. Чего? Мне
обладание, видимо, экстрасенсом надо будет, чтобы понимать, как это работает. You're here, at last. I didn't do that. I swear, I found her this way. Well, I did have some questions for her, but it seems I've arrived too late. Now it's a matter for the police. Mr. Holmes, you said it yourself. They're children. They'll only make things worse. You promised me you would investigate. Investigate a theft, not a murder. Fear not. I will tell them all I've uncovered. Please, help me. The police will surely accuse me of Emma's death. You were the only one who can find the truth. Fine, but only because it's slightly more interesting than the walls of my room. Tell me what happened. Look, after you left, I waited in the seance room until the servants locked up Mr. Galici, the medium. And was your mistress there too? Oh, so you know? I suppose I shouldn't be surprised. Regardless, the staff took Emma to her room. She was still feeling dizzy. So you didn't follow her. Interesting. Is Mr. Galici still being held, and where did the servants secure him? He's in room 225, but that pigeon-livered man at the reception desk refused to give me the key. Well, I will have to visit reception myself then. Perhaps he will listen to reason. Where did you go instead? To the bar. It had been almost an hour. I see. And how long did you stay? I partook of a well-earned whiskey or two before retiring upstairs. Ask anyone there. Now we arrive at the tragedy at hand. So what transpired after your detour to the bar? I headed up to my room to find Emma on the bed. I didn't pay her much attention at first. I was still preoccupied with that damned medium. But when I realized she was silent, I drew closer and discovered she was dead. What's more, the diamond lay right there beside her. Oh, well, that is splendid news. Splendid? The return of the diamond will be cold comfort if I live out my days in a jail cell. You must help me. Let me see what I can find. Barely an hour has passed, and you already have yourself a murder mystery, Sherlock. Why am I not surprised? Я не специально. Недостаточно глубокое двойное дно. A neat hiding place. Why would she conceal all of this? This ring looks out of place among the others, and the design is familiar. Знакомый, да, узор. Где-то мы его уже видели, действительно. Письма. Several thousand pounds, that's quite a fortune. А что там за информация? Или это деньги? Или это какие-то... Ну, видимо, это ценные бумаги. Так. Fard Rouge Calomel Mascara, a real altar of beauty for the traveling temptress. Еще одно кольцо с надписью Virtus audacta sapit. Courage tastes bold. A unique family motto. The mystery deepens. A victim with a checkered past and poor taste. This must be the missing diamond. A tremendous specimen, now forever tainted. Strangled with bare hands, judging by the bruises. Everything was tipped out of the bed as if it was searched. I think she stole the stone. It's certainly possible. But we won't get her confession now. Но почему тогда у нас лежит здесь? Right next door. Да, профессиональный медиум это я, меня так называют. А тут что-то на ручке или на замке, Обычный дешевая латунь, слабый замок. Remarkably simple lock. Так, давайте посмотрим журнал. Во-первых, что у нас тут есть? Кольцо с мотыльком, можно кого-то расспросить. Тело мисс Эммы. Объяснение лорда Крейвена. Пока что понятно мало, но нам нужен ключ у администратора. Давайте посмотрим, что у нас в чертогах. Значит, брошь в виде мотылька.
и кольцо с изображением мотылька. Что мы имеем? Мы имеем... Лука и Эмма могут быть давними знакомыми. У Луки и Эммы есть украшение с одинаковым изображением мотылька. Может, у них есть что-то еще общее? Да. Так. Эмму задушили. Алмаз был рядом с Эммой. Кража во время сеанса. Уорд Крейвен ударил медиума. Уорд Крейвен был в комнате вместе с Эммой. Замок легко вскрыть. Нет? Вот, и вот тут появляется уже выбор, и это будет влиять на те выводы, которые мы делаем по ходу дела, и, короче, дело можно завершить ошибочно. Я не знаю, кстати, будут ли нам здесь показывать, правильно мы совершили решение или нет, но, кстати, в Sinking City не было правильных решений, там были только выборы, но вот в остальных Шерлоках там были правильные и неправильные решения. Убийца оставил алмаз. Либо Лорд Крейвен застал Эмму с алмазом. Лорд Крейвен вошел в комнату, когда Эмма пыталась спрятать алмаз и застал ее врасплох. Ну, мы, допустим, представим, что это убийца оставил алмаз, и что это никак не связано с ним, хотя... Не знаю. Замок пока ни с чем не связан, да? Окей. Так, пойдем поспрашиваем остальных... Нам нужен ключик. Блин, причем все так быстро произошло, они так быстро перемещаются по этому отелю. Я аж в шоке. Но, справедливости ради, хочу сказать, что мне, в принципе, начинает нравиться. То есть это вот... Ну, есть какие-то отголоски вот того Шерлока. Give me the key to Luca Galici's room. I need to talk to him about the events of the seance. I suppose you are an impartial outsider. All right, but please do not give it to Lord Craven. We do not want to see our reputation damaged further. Awkward. They still don't know what a nasty surprise awaits upstairs. Hush. No need to cause another ruckus. The last thing we want is the police to come meddling. Еще, кстати, если они были как-то связаны между собой, ну, в смысле, Эмма и Лука, то, знаешь, как будто... Может, они пытались его развести, на этот алмаз? Он об этом узнал, просто реально грохнул. Мне вот интересно объяснение Лорда Крейвена, что это за значок. С человечками. Ну, пойдем. 225. Вроде. Сейчас я осмотрю сначала. A familiar substance. It's the ectoplasm that stained the seance table, but this time there's enough for analysis. Некоторые улики требуют проведения химического анализа. Откройте журнал, выделите улику, отмеченную значком колбу, затем приступите к анализу. Сейчас сделаем. Приглашение. Дорогой Лука, надеюсь, у вас найдется время, чтобы провести в нашем поместье еще один сеанс. С тех пор, как вы помогли мне поговорить с усопшим мужем, моя жизнь полностью изменилась. Хочу поскорее снова с ним встретиться. Жду вас с нетерпением. Искренне ваша графиня Лемор. Лемор. Ну-ка, что у тебя тут? Tools and accessories for masterful prestidigitation. Or weapons and defenses against visitors from the great beyond. Джоан, не позорь меня. Do you always travel with your books, Mr. Galici? I do. In my line of work, one needs resources available to help deal with the unpredictable and unworldly. Окей. Так, поскольку я предпочитаю работать сначала с уликами, потом с людьми, химический анализ. Какая-то мини-игра должна быть, наверное. Oh my. Так, 0 обучения. Доступные реагенты 3, 2, 4. Нам надо типа 3 такого. И 2 такого. Связать. Хотел бы я понимать, как это работает. Удалить, разъединить, связать. Без понятия, как это работает. Что это? А, химические опыты. А, наверное, типа я беру это, два реагента, связываю сюда и сюда. А потом на выводе получаем 3-2, который нас подтверждается, и мы делаем успешный химический анализ. Так, интересно.
Реакция указывает, что это каучук, смешанный с фосфором. Опасная субстанция, особенно если держать ее во рту, но я надеялся на что-то более впечатляющее. Я разочарован. My faith in this medium has burst, just like a rubber balloon. I'm afraid I can wait no longer to hear your account of the seance, Mr. Galici. So please, tell me what you saw. Lady Craven wanted to meet the spirit of the Raja. My conjuration was successful. Perhaps even too successful. I am sure the spirit was the only one who could have taken the diamond. Lord Craven needs to leave me alone. Do you think the police will believe you? Of course. I didn't take anything. And spiritual phenomena are beyond their control. Or should I summon the ghost again so they may attempt to handcuff it? I think I would prefer to begin my investigation in the physical realm. Изучу тебя. Сильно ударили. Ну такое было, да. Ловкие руки, пальцы тонкие и длинные. Ну так иллюзионист, конечно. Осунувшееся лицо, судя по худобе, не доедает. Окей, полезная информация. Царапины какие-то. Царапины свежие кровоточат. Это от табуретки? Что еще у тебя есть? Странный цвет. Обильно пользовался гримом. Угу. Итак. Либо медиуму не везет, либо бывший вор стал медиумом. Итак, Лука Галичи худощав и выглядит истощенным. Его нос кровоточит от сильного удара. Он скрывает косметикой следы болезни, вызванные истощением. У него руки и тонкие пальцы искусного фокусника, которые он использует для манипулирования скрытыми предметами. На запястьях у него свежая царапина от недавней быстрой драки. По-моему, Лука изо всех сил старается быть хорошим медиумом, но дела у него идут скверно, порой денег не хватает даже на еду. Либо же Лука Галичи худощав и выглядит истощенным, его нос кровоточит от сильного удара. У него руки и тонкие пальцы умелого вора, обученного ловкой работе карманника. Он скрывает тюремные татуировки косметикой. На запястье у него свежие царапины от недавней быстрой драки. Я считаю, что он больше преступник, чем медиум. Это его новый способ зарабатывать деньги, обманывая богатых. Ну, странный цвет, да? То есть грим, он как бы намекает, что все-таки он был вором. И еще учитывая, что у них с Эммой похожие броши, они как-то были как будто бы вместе, мне кажется, что все-таки он был вором, тем более это довольно такая распространенная история, что типа, ну, воры, фокусники, они все такие ловкие, умеют манипулировать предметами. Что-то мне подсказывает, что ты все-таки был вором. Вряд ли тебе просто не везет. Как-то это странно. Мы в такое не верим. Мы в везение не верим. I have shocking news that changes your situation entirely. Oh, no, wait. What am I thinking? The spirits will have told you this already. Not in the necessary state for summoning. Spirits prefer clarity of mind and soul. Please, tell me. Lady Craven died in the very next room while you were in here. Did you not hear anything? What? How? In fact, I did hear noises. That Craven is a very loud man. But I never thought he would do that to his wife. Well, you claim to be a medium. Perhaps you could ask her spirit why. What? No, it's too dangerous. Oh well, at least I can make the dead talk. Опа, надо предоставить улику. На что? Расскажите о царапинах. Those scratches on your hands look rather painful. What happened to you? It was those savage servants. They were so rough bringing me here, as if I was trying to escape. When I'm free, I'll demand compensation. А, предоставить улику, наверное, о том, что я могу у него спросить. Расскажи-ка ты мне о кольце. Но мне больше интересно вот именно то, что они как бы вместе. Вот кольцо. Ну, и я не знаю. И тут можно ошибиться? That's a remarkable pin of yours, Mr. Galici. Does it have any meaning? The butterfly? It's a reminder of a time in which I was truly happy. What a coincidence. Lady Craven had a ring with the same design. A coincidence indeed. I suspect it is a common theme in jewelry. Лука Галичи заявил, что мотылек напоминает ему о беззаботной юности, что это кольцо очень расхожее украшение. Ну, конечно, конечно. Так, образец эктоплазмы, приглашение. Усопший муж. Слухи. Что у нас есть? Тело, тайник. Немалую сумму денег, фамильное кольцо. The spirits are silent.
Ага. And so am I. А, ну типа тут ошибаться-то не получится. Вероятный вор? Sorry, that's beyond my expertise. А, слухи? This object simply isn't resonant. Образец эктоплазмы? Do you realize just how dangerous it is to hold phosphorus in the mouth? I beg your pardon? I'll bet it makes your rubber balloons glow impressively in the dark, but you'll regret it when the hypertension and vomiting sets in. You mock my talent, sir. You shouldn't be so flippant about things beyond your earthly understanding. How ignorant one must be to compare a spirit's ectoplasm with balloons. It was merely a word of caution. We both know how match factory workers look after several years on the job. Уорд Крейвен сказал, что какое-то время просидел в ресторане, прежде чем идти наверх. Так, что мы имеем? Призраки прошлого. Свежие царапины. А Эмму недавно задушили. Эмма расцарапала Луки руки, когда отбивалась от него. Это прям уже, ну, готовая информация. Может быть, он хотел подставить Крейвена, и поэтому оставил там алмаз, чтобы все подумали на него, а потом как-нибудь попытался бы его стырить. Так, и все еще царапины, да? Или это либо-либо... Ну, тот факт уже работает. Неосторожные слуги, Лука заявил, что сопровождающие его слуги грубо с ним обращались. Царапина, типа? Ага. Да, типа слуги поцарапали. Когда тащили в комнату. Когда его тащили в комнату или кого? Ну, пока не знаю. Непонятно. Лука и Лорд были в соседних комнатах. А замок-то легко вскрыть. Лука легко мог вскрыть замок. Замок на двери между комнатами очень простой. Лука мог без труда его вскрыть. И тогда, если типа она поцарапала ему руки, это должно совместить. Нет? Ну да, и тут вот видишь, когда я поворачиваю какие-то факты, которые не сходятся, оно прям демонстрирует, что типа нет. Не о том ты думаешь. Угу. Так, а кольцо, кстати, все еще надо с кем-то поговорить по поводу этого кольца. Тело тайник, как и с тайником, кстати говоря. Но это, кстати, надо с Крейвеном поговорить по этому поводу, потому что с Лукой, как я понимаю, диалога больше нет. This is all just a big misunderstanding. The spirits confirm it. Разгадки, нам нужно пообщаться по поводу некоторых улик, которые мы получили. Это кольцо, все еще пойдем с Крейвеном поговорим. И вот я все еще не понимаю, что это за метка такая. Может быть, мне кто что-то подскажет? Метка с чуваками, это... Дай-ка обучение открою, может, подскажут. Расспросить окружающих. То есть, да, я как раз об этом подумал, что Лорд Крейвен нам сказал, что какое-то время он просидел в ресторане. И давайте-ка мы узнаем, правда это или нет. Sorry. Maybe a guest noticed. Ага. То есть Крейвен нам еще немножечко так закручивает. Can I ask you a question? Friend, you're lucky there is something I know about. Ну-ка. Мне сказали, что после выхода из комнаты для сеансов Уорд Крейвен пробыл в ресторане совсем недолго. Мне сказали, что покинув комнату для сеансов, совсем недолго пробыл. Но это очень неоднозначная улика. Но она в чертоге записалась, что он типа был в ресторане. Так. У Уорда Крейвена было время на убийство. До моего прихода у Уорда Крейвена было достаточно времени на убийство. Либо у убийцы была возможность задушить тему, пока Уорд Крейвен выпивал в ресторане. Но у меня никакого... как бы показания времени нет. И я не могу быть уверен. Типа, что у убийцы была возможность. Пока что зацепки вообще никуда у нас не сходятся. Но надо больше улик. Я пока что не уверен в тех фактах, которые мы пока расставили. От слова совсем. Ну, то есть, я так понимаю, идет намек на то, что это либо Лука, либо О. Письмо, которое я не видел. Лорд Крейвен, я так и не получил обещанную компенсацию за моральный ущерб и лечение, которое потребовалось из-за вашего возмутительного поступка. Вы прекрасно знаете, что после ваших ложных обвинений я лишился работы. Мне вернули доброе имя, но работники с больной рукой никому не нужны. Если вы дальше будете меня игнорировать, я буду вынужден обратиться в суд. Ха. Хитрый жук, у него что-то тоже есть какие-то предметы и письма. Письмо об украденном кольце. Уважаемый сэр, вынужден сообщить, что нам пока не удалось отыскать кольцо. Расследование продолжается, однако слугу Л.О. Дюпона пришлось отпустить. Ничто не указывает на его участие в краже. Мы непременно сообщим, как только обнаружим новые улики. Someone was not happy with this post. И там что-то появилось. Ну, во-первых, два письма. Во-вторых,
Компенсация за побои. Лорду Крейвену пришлось выплатить избитым слугам компенсацию. Вор сваливал вину на слуг. Человек, воровавший лорда Крейвена во время путешествия, обставлял все так, чтобы виноватыми выглядели слуги. Которая как будто бы вот Эмма. Что у нас есть? Лорд Крейвен очень вспыльчив. Совершенно не умеет держать себя в руках. Это факт. И это типа можно как раз отметить, что он мог напасть на Эмму и убить ее из-за алмаза. А знаете, типа может быть такое, что Лука украл... Точнее, Эмма украла алмаз? Тогда Лука здесь ни при чем получается. Так, расскажи мне, пожалуйста, про кольцо. Do you recognize this ring? Should I? It's a third-rate piece, if ever I've seen one. I'd never buy something like this. Did you ever see Miss Emma wearing it? No. And why should she? I gave her enough jewelry that she could wear a superior ring every day of the week. Лорд Крейвен не узнал кольцо, он никогда не видел его ни у жены, ни у кого-либо еще. Потрясающая информация. Так, и шкатулка с драгоценностями. I found these jewels secreted away. Are you familiar with them? Ah, it cannot be so. That deceptive wagtail. How could she do this? That sounds like a yes. These items were supposedly stolen from us during our trip. I must have spent hours reporting it all to the police. And it turns out she had them all along. The trollop. I'd kill her myself, was she not dead already? Huh. You'd kill her yourself? Это интересный аргумент. Но, кстати, он это сказал очень правдиво. Может, он ее не убивал. Получается, вор сваливал вину на слуг, а Эмма обкрадывала лорда Крейвена. Эмма давно обманывает Крейвена. Эмма воровка. Во время путешествия она обкрадывала лорда Крейвена и сваливала вину на слуг. Из этого выходит, что Лука мог знать, что Эмма воровка. Если они действительно знакомы, то Лука вполне мог быть в курсе преступных наклонностей Эммы. Да, из этого выходит, что... Ой. Лука мог знать, что его подставила Эмма. Возможно, медиуму Лука Галич знал, что Эмма воровка и что она хочет свалить кражу на него. Убийца Лука Галича. Эмма украла алмаз и попыталась свалить вину на медиума Луку. Он убил ее из мести. Лука Галича заслуживает наказания. Да, и это, кстати, в оригинальных Шерлоках тоже было. Когда вы закрываете дело, вы можете выбрать... Заслуживает ли человек наказания? То есть это основная фишка Crimes and Punishments, типа, ну, нужно ли наказывать убийцу. Лука Галич убийца, он не сдержался и лишил Эмму жизни, хотя мог бы рассказать обо всем полицейским. Либо Лука боролся за свою жизнь, учитывая его неоднозначное прошлое, в случае ареста ничто не спасет его от смертного приговора, Эмма знала это, я не стану ему мешать. Либо у нас есть второй вариант. Это если время на убийство Крейвена было. Если Крейвен, типа, увидел Эмму с алмазом, и если слуга поцарапала вот так вот. У нас тогда из этого выходит, что лорд Крейвен сбесился, узнав правду. Он просто пришел в ярость. И убийца лорд Крейвен не умеет держать себя в руках, узнав, что Эмма его обкрадывала. Он вышел из себя и задушил ее. Заслуживает наказания. Зато он может богат и влиятелен, значит, сможет избежать наказания, должен добиться справедливости. Крейвен стал жертвой опытной воровки, учитывая преступное прошлое Эммы. Но я... Хочу сказать, что я склоняюсь все-таки к тому, что это Лука. Я не знаю, типа, проблема в том, что я не могу быть уверен, к сожалению. Я не знаю, дадут ли нам точно понять, правда это или нет. То есть, попал я или не попал. Но смотрите, то, что это Крейвен, ну, типа, исходя из его реакции, которые он говорил вот только что, что типа, ах, как она могла, то есть он взорвался только что, когда это узнал. Если бы он это знал, либо он хороший актер, ну, вот опять же, да, то есть, как я могу думать. Вот эта зацепка очень странная, потому что, ну, типа, убийца была возможность задушить ему, пока Лорд Крейвен выпивал в ресторане. Но он был в ресторане какое-то время. В принципе, почему бы и нет. А вот Лука все время сидел у себя. Но, видимо, он не сидел у себя. Поэтому я считаю, что Лука Галича убийца. Он не сдержался и лишил ему жизни, хотя мог рассказать обо всем полицейским. Ему бы, конечно, не поверили, скорее всего, но... Если что, загрузимся и посмотрим. Можно изменить вывод. Да нет. Ну, типа... Мой такой вердикт.
Просто главное, чтобы, знаете, это на что-то влияло. То есть в Crimes and Punishments и Devil's Daughter там было понятно, правду ты решил или неправду ты решил. А вот в Sinking City вот это, оно как бы там тоже было, но оно вообще нахрен ни на что не влияло. Вот главное, чтобы здесь такого не было. Что типа, я не определяю историю, понимаешь? Так, а что? Ну? Или типа это неправильно? Изменить вывод. Чего? Это неправильно? Или что? А я не могу подтвердить это. Чё? Я могу либо изменить вывод, либо нажать назад, и нас вернет сюда. Это Крейвен? А если я Крейвена выберу? Может быть, это и обозначает? А в чем... Подожди. В чем смысл? Тогда пусть он заслуживает наказания. Ну, в любом случае, убийство — это убийство. Так. Ага. Так, подожди. А как подтвердить? А как подтвердить дело? Нет, еще раз, это Лука. А, ну типа, я сделал все, убийца Лука Галича, я могу выйти, наверное. И что мы с этим делаем? Я не понимаю. Вот, обвинить. Ну, давайте на всякий случай... Подожди. На всякий случай, как бы... Кто знает, да, правда это или нет, в любом случае хочется пройти как-то хорошо и правильно. Обвиняем. Что? Нет, почему? Не-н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 е. Так, нет, нет, я не это имел... Вот я вот так, ну хорошо, допустим. Почему? Я думал, что я, типа, надо подойти к человеку. А в чем смысл тогда чертогов разума? Это все было раньше из чертогов разума. Окей, ну, допустим. You entered the room just as Miss Emma was hiding the diamond. Discovering that she was the thief was the final straw. Preposterous! I didn't know a thing about it until ну, you да, showed вот me я ему верю stash. Почему-то. Хреновые улики против него. Вот эти хреновые улики. То есть, ну, я на Луку думаю. A couple of whiskies go down fast for an alcoholic. That left you plenty of time for murder. That's ridiculous. I'm no alcoholic, and there are witnesses who will attest I was there for at least a quarter of an hour. You have bruised knuckles, and you look a mess. The poor woman fought for her life, and you bear all the evidence. This whole evening was a mess. You know I got into a scuffle with the medium in the séance room. Nothing has changed since then. Да недостаточно этого, Шерлок, тут ты глупый. There's plenty of proof, sir. The police would certainly arrest you. You scoundrel. You said you would help me. I had nothing to do with it, as you will soon see. Здесь можно сделать типа выбор. Окей. You are dangerous, Lord Craven. Beating your servants is one thing, but murder is another. You will not get away with this. I'll get out of this, Mr. Holmes, and I swear I'll find you. I will find you. Но, кстати, по итогу сейчас ничего не понятно, правда это или нет. Don't you bastards dare touch me, Holmes! You'll rue the day you gave me my cane when it comes swinging at your head. If Craven wants to claim his innocence, he should be more careful how he talks. Money talks too, Sherry. Let's hope it's not too loud. Я в это не верю. Не может быть. Насколько здесь это имеет значение, насколько... Ну, то есть, сейчас я не понял, на самом деле, он на самом деле, ты или нет. То есть, какого-то конкретного обвинения или нет не произошло. Но обычно в Crimes and Punishments, когда ты обвиняешь правильную цель, там прям происходит прикольный сюжетец. В отличие от обычных таких арестов, где, да, человека просто уводят, и ты как бы остаешься в непонимании, то это или нет. Сука, это ты. Luca Galici, I know you murdered Lady Craven, and I can prove it. That would be a grand story for the newspapers. But where's your proof? I was locked in here and could not hurt a fly. Yes, yes, the locked room. Good of you to mention it. I inspected the door between the rooms, and the lock on it is piteous. You could open it with a penknife. So I am now a burglar, as well as a thief and a murderer? У тебя ловкие пальцы.
As for the motive, it's obvious that you deduced that Lady Craven was the real thief. Of course, it helped that this was not your first encounter with Miss Emma. I don't know what you're talking about. How on earth can you believe this? I think the police will easily find the proof when they browse their archives. Your wrists are bloodied, and there's no way a servant's manhandling could cause such an injury. It was Lady Craven as you strangled her. You are fantasizing, Mr. Holmes. It is done, Luca. You will be arrested. Your best strategy now is to confess and hope your reasons were justified. I don't know how you figured it out. But yes, I killed her. I had to. This woman could not get away with ruining my life twice. Twice? I knew Emma before she was a lady. I mean, she pretended to be noble back then too. But only so our gang, the Moths, could steal from those snobs. She betrayed us. Stole all our money and disappeared, leaving us to rot in jail. I was young. I spent 3 years in that hell. And tonight, she tried to set you up again. Did she recognize you? She didn't. I came to her afterwards, pleading that she drop this farce, but she laughed in my face. I just remembered my time in the clink, all I suffered while she indulged. And I grabbed her throat. Murder is murder, Luca. You could have told Lord Craven the truth and seen Miss Emma's downfall, but you could not restrain yourself. He would never believe me. We will never know. Still, perhaps a jury will be more easily swayed. If not, you'll get to see your friends in jail again soon. Это будет странно, если не все будут признаваться, но... I will get you, in this life or the next. Get your hands off me. Ему дело закрыто. Put him in jail. Should we be worried? Fear not, John. Unlike Miss Emma, I will see him coming. Diamonds in the rough. That was too much fun, Sherry. I'm buzzing. Buzzing. Wasn't it fun? A woman died, John. I was too slow to the truth, too hesitant to intervene. How can you... Oh, lighten up. Those people made their choices. If you swan about with a diamond in your pocket, that's what happens. Wealth is a weakness. So we must blame those who covet it. With enough money on the line, Sherlock, a man will do just about anything. Even murder. And then we get to solve it. I suspect you perhaps cannot grasp the true horrors of mortality, John. Oi, I am aware of my perilous existence, thank you very much. I must admit, even if the outcome of the adventure was imperfect, there was some pleasure to be had in the puzzle. Well, Cordona seems more depraved and decadent than we thought. I bet you'll get another chance. A bet, you say? Ah, a figure of speech. Just a figure of speech. Ah, damn. Well, take one last look at the view, then we must be off. It's time to do what we came here for. Что ж, это было неплохо. Призраки прошлого, дело закрыто. И мы переместились в какую-то другую локацию. Но смотрите, мы... А, ну мы все равно около отеля. Мы все равно около отеля. Спор, я проиграл все-таки? Я недоволен. Возвращение на Кордону. Чертоги разума, материнская любовь. Мой воображаемый друг Джон. Воображаемый? Мы с Джоном дружим с самого детства, сколько я себя помню. Он никак не смирится с тем, что его вижу только я. Holy shit! Подожди, Джон вымышленный! Чего? В смысле? Я не знаю, что происходит, но это было круто. Знаете что? Мы на этом с вами закончим, мы закрыли дело, и я считаю, что это было неплохо, мне нравится. Неплохо. Есть некоторые огрехи, конечно, но давайте так, сравнивая с Sinking City, это выглядит очень даже убедительно. Не понимаю пока, будет ли в этой игре все-таки open world, но
Это пока что с вами закончим. Так что, если вам понравилось это видео, поставьте лайк, прокомментируйте, подпишитесь на канал, если вы еще не подписаны, и не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новое видео. Мы с вами увидимся в следующей серии. Всем пока!